Александр Сергеевич Пушкин, няня, подруга дней моих суровых, голубка дряхлая моя, одна в глуши лесов сосновых, давно, давно ты ждешь меня. Ты под окном своей светлицы горюешь будто на часах, и медлит поминутно спицы в твоих намощенных руках. Глядишь в забытые ворота, на черный отдаленный путь, тоска, предчувствия, заботы теснят твою сейчас на грудь, и чудится тебе.